Угу. Так. Ну, что, что Спасибо. Да, давайте покажем упражнение. Я хочу э, сейчас представить вам наших инструкторов по системе Суляющий импульс. Еще раз скажу, что это сертифицированные инструктора. Вот Даниил Горский, моя жена, Наталья. Она может рассказать пару слов о себе. Подойди ко мне. Она потеряла за полгода 12 килограммов веса, болела до занятий исцеляющих. Сейчас вот мы покажем несколько упражнений. Данил Борский, подходи. И Сергей Шеченко. Тоже наши инструктора. Значит, конечно же, к сожалению, за такое короткое время невозможно прокомментировать и описать, ну, как работает система исцеляющий импульс. Значит, ну, первое правило – это каждое упражнение, которое направлено для прокровления нашего физического тела. То есть каждое упражнение должно выполняться с правильной техникой. Потому что если немножко упустить в технике исполнения, вы не получите этот стопроцентный эффект от упражнения. Ну, к примеру, там, для того, чтобы загрузить большую грудную мышцу, а через каждую мышечную группу мы воздействуем, например, на эндокринную систему, через большую грудную мышцу мы... Это прямое воздействие на вилочковую железу, там, на дыхательные центры, на работу сердечно-сосудистой системы. Вот для того, чтобы, к примеру, получить максимальный эффект от отжиманий в упоре лежа. По сути дела, можно загрузить большую грудную мышцу там, жимом штанги лежа в тренажерном зале. Есть тренажеры, которые созданы современным медицинским э, технократическим миром, которые позволяют нам правильно загрузить большую грудную мысль. Но если мы занимаемся в домашних условиях или в условиях джунглей, леса, нам для этого необходима только ровная площадочка. То есть ровная поверхность. И для того, чтобы получить стопроцентный эффект от отжиманий... С точки зрения физиологии и с точки зрения даже телостроения. Вот многие ко мне обращались, там, и женщины, и мужчины, как построить грудь. То э, нужно соблюсти там, 7 основных правил, 7 основных принципов. Если один принцип будет проигнорированный, вы получите не 100% эффект от загрузки большой грудной мышцы и воздействия там, на молочную железу. Если проигнорировано будет хотя бы одно правило, вы получите 50%, 30% эффекта. Или же если вы будете переусердствовать в количестве повторений, там вот для женщин, которые правильно отжимаются э, в упоре лежа, для большой грудной мышцы, но делают больше повторений, чем это надо, и грудь начинает высыхать. Поэтому надо соблюсти 7 основных принципов и правил, ну, наверное, так как по просьбе многих людей, женщин, мужчин, говорят, Голфис, покажи, как правильно отжиматься, как вот формировать с точки зрения телостроения там, большую грудную мышцу. Мы покажем, наверное, отжимание в упоре лежа для мужчин, для женщин. Для мышц брюшного пресса, вот вы сейчас изучите вот эти вот упражнения, вы увидите, как правильно выполнять подъем туловища с поворотом право-влево, я буду комментировать это, в суперсете с восьмеркой во всаднике. Подъем туловища с поворотом вправо — это, прежде всего, с точки зрения физиологии, это здоровье ЖКТ, здоровье желудочно-кишечного тракта. То есть все проблемы, ну, где-то 80 проблем, 80 проблем э, с нарушением пищеварительной системы или там с проблемами ЖКТ, они уходят благодаря этому упражнению. Это прямое воздействие на печень, оздоровление печени, желчных протоков. Поджелудочная железа, селезенка. Это все подъем туловища с поворотом вправо-влево. И следующее упражнение в суперсете, это третье упражнение, которое мы сегодня покажем, это наклоны во всаднике. Восьмерка во всаднике. Это прежде всего с точки зрения физиологии, прямое воздействие на почки, на надпочечники. Даже у тех людей, у которых были опущены почки, почки становятся на место. Этот суперсет, который мы тоже покажем, подъем туловища, еще раз повторюсь, с поворотом правого влево и восьмерка в С точки зрения телостроения, имеет прямое воздействие на сжигание жировой прослойки вокруг талии. То есть ваша талия за такое коротенькое время, за 21 день, может потерять от... Так, сейчас скажу, <смешка> сколько. Интересно, да? значит, ну, минимум от 4 сантиметров и максимум до 12 сантиметров. Всего лишь за, за 21 день. Есть, за три недели. То есть, по сути, по, сути дела, по сути дела, вы поменяете гардероб. Вот. И многие люди, те, которые приезжают на семинар, говорят, что вот, хорошо, что бы, хотя бы обувь остается. Размеры обуви не меняются. Поэтому гардероб он поменяется однозначно. Но при том, что я еще вам расскажу, как войти в трехдневное лечебное голодание и как правильно выйти. И расскажу, кому можно это сделать, кому, кому там, к примеру, только день хотя бы на воде поголодать. Вот. Значит, но ну, для начала показываю упражнение. Отжимание в упоре лежа. Ну, вначале для женщин. Это Отжимание упоре лежа с коленей. Значит, первое. Значит, надо, так как каждая мышечная группа, выстреливающая импульсы, должна работать, как я уже сказал, должна работать с максимальной амплитудой движения. При старте мышца должна быть максимально растянута и при финише максимально сокращенная. Только тогда... При таких условиях будет происходить по всей амплитуде движения максимальная выжимка токсинов и грязи из межклеточного пространства. То есть для того, чтобы правильно начать отжиматься, надо найти каждому из вас свое геометрическое расстояние между ладошками. То есть вы ложитесь на пол, складываете вот так вот кулачки, прямая линия, и там...